поросенок. Ну, Кува, хватит валяться, давай играть. Влюбленный Куба. Ну чего ты там застрял? О, смотрите, свинка! Что-то я ее раньше не видел. А я ее знаю. Это Лада. Ее семья недавно в нашем лесу поселилась. Ха-ха! Кажется, наш Куба того влюбился. Ах, любовь! Любовь. Вижу, друг мой, сердце твоего коснулось прекрасное чувство. Позволь рассказать тебе одну историю. Когда-то давно жила принцесса-лебедь, настоящая красавица, и добивались ее руки трое женихов. Первый нырнул на дно моря и достал жемчужину. «Смотри, как я умею нырять! Я самый лучший!» Второй залетел на самую высокую гору и принес оттуда драгоценный камень. «Смотри, как высоко я летаю, принцесса! Самый лучший — это я!» Стал третий лебедь думать, какой подарок сделать принцессе? Долго летал он в поисках достойного подарка. Совсем отчаялся. Но однажды, пролетая над поляной, увидел подснежник. Подарил он этот подснежник избраннице и сказал, что лишь первый весенний цветок достоин ее красоты. И принцесса сделала свой выбор. Отдала свою любовь третьему лебедю, потому что он, в отличие от других, не о себе думал, а о ней. Так чего? Я не понял. Кубе надо девчонке подснежник подарить? Так ведь поздно для подснежников. Дело не в подснежниках. О, не робей. А просто подойди к избраннице и сделай что-нибудь от чистого сердца. Куба! Стой! Легенды — это, конечно, хорошо, но ты ведь у нас, это, не лебедь. Кто же в таком виде знакомится? Она с тобой говорить не станет. Куба, ты же перепачкался от копыт до хвоста. Не вешай пятачок, Куба. Мы тебе поможем. Лебеди, конечно, не обещаем, но привлекательным кабанчиком станешь. Это я тебе точно говорю. Куба, терпи! Красота требует жертв! Ну вот, Куба, теперь ты самый симпатичный кабанчик в лесу! Погодите! Чего-то не хватает! Куба, ты теперь, конечно, чистый, но какой-то невзрачный. Ну ты не расстраивайся! Сейчас мы тебя украсим! Thank you.
кот. Другое дело. Не хуже лебедя. И помни, ты самый яркий кабан во всей тайге. Давай. Да не расстраивайся, Куба. Девчонки просто ничего в красоте не понимают. А может, она просто не из тех, кого ярким видом привлечь можно? Так, чем же нам, то есть Кубе, тогда ее привлекать? Нужно совершить что-нибудь смелое, героическое. Подвиг! Точно! Куба, хочешь с волком подраться? А горную реку переплыть? Ну, хотя бы... большой овраг перепрыгнуть! Ничего не выйдет, Лео. Куба боится подвиги совершать. Ничего! Есть у меня одна идея. Стой, где стоишь, свинка! Сейчас я тобой победаю! Ой, это волк! Бежим! Не бойся! Наш Куба, знаешь, какой смелый? Любого волка одолеет! Стай у волков! Нет-нет, Лада, стой! О, как больно ты меня ударил, герой! Ай! Ой! А я говорил, ничего не выйдет. Тебе, Куба. Ну, подумаешь, какая-то девчонка. Ты ей обязательно понравишься. Ты же такой, такой. Меня не уйти. Фух. Кажется, мы опоздали. Я не понял. Это что, Куба волка прогнал? Ну ты-то, небось, сразу бы сбежал. Я? Ну нет. Как сказал мудрец, будь собой, и перед тобой откроется сердце другого.